Здравствуйте, я директор Киевского центра медицины сна Александр Бузунов. Сегодня мы поговорим о такой интересной проблеме, как храп, которая тревожит прежде всего не самого храпящего, а окружающих людей. Это социальная проблема, скорее всего. Храп сам по себе абсолютно безопасен и доставляет только социальный дискомфорт. Но это не осложненный храп. Если храп осложнен остановками дыхания во сне, то это уже заболевание. Для того, чтобы определиться, у вас осложненный или не осложненный храп, необходимо провести углубленное исследование ночного сна. И если подтвердится, что, слава Богу, у вас не осложненный храп, тогда храпите на здоровье. Однако некоторые люди стремятся любой ценой избавиться от храпа. Единственным методом, которым обладает современная медицина, эффективным, это оперативное вмешательство. Однако каждое оперативное вмешательство, к сожалению, имеет свою летальность. Поэтому во власти пациента что выбрать? То ли жить далее с храпом, то ли провести оперативное вмешательство. Потому что, например, с оттопыренными ушами и с длинным носом можно прожить абсолютно счастливо. А храп – это тот же косметический дефект, только не аудиального, не визуального плана, а аудиального плана. Поэтому храпите на здоровье, будьте здоровы. Но следите за собой. Если начнутся остановки дыхания, то тогда это синдром обструктивного апноэ сна. И тогда надо принимать кардинальные меры. Об этом в следующем сюжете.